с моей работой какое-то время, то есть, ну, я достаточно много работал с детьми, инструктором по, ну, скажем так, скалолазанию, спелеологии, то есть вот так мы возили. И вечером у костра ребятишкам, которые, собственно, первый раз как-то вот проползли маршрут, что называется, я пел вот такую песню. В общем, считаю, что она касается не только каких-то скал, а вообще, конечно, для людей, которые преодолели в себе какую-то грань, какую-то ступень, вышли на новый уровень. Ну вот, исчезла дрожь в руках, теперь наверх. Ну вот сорвался в пропасть страх, теперь навек. Для остановки нет причин, иду скользя. И в мире нет таких вершин, что взять нельзя. Среди нехоженых дорог один путь мой. Среди невзятых рубежей один со мной. А имена тех, кто здесь лег, снега таят. Среди нехоженых дорог одна моя. Здесь голубым сиянием льдов весь склон облит. И тайны чьих-нибудь следов границ хранит. И я гляжу в свою мечту поверх голов. И свято верю в чистоту снегов и слов. И пусть пройдет немалый срок, мне не забыть, что здесь сомнения я смог в себе убить. В тот день шептала мне вода: удач всегда. День, какой был день тогда, ах да, среда. Ba-da-ba-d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 a-